Сервисер, потом, потом, потом... Ты Ой. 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 Так что надо сказать радиолюбителям? Hello, my friends. <laughs> Приветствую всех радиолюбителей. Всех радиолюбителей мира. Вы <laughs> 7, Елена Знак, Сергей. I'm your seven эко X-Ray. You 7 seven Echo Сергей. Примерно так вот работаю. Значит, клавиатура. Есть, когда есть проблемы, на помощь приходит карандаш. То есть это часто бывает, когда приходится символы набирать. Там, допустим, занимаясь программированием или чем есть один проектик там небольшой, то приходится приходится мышью мышью в принципе несложно пользоваться там левой кнопкой так правой так нажимать ну когда речь идет о спецсимволах то приходится вот допустим чего-то вот так вот делать допустим вот так язык переключать это несложно Ctrl-Shift а вот со спецсимволами да там ну либо же либо же вот так там если возможность есть достать если чего-то дальше то ну, бывает пытаешься этой культей нажать вот ну это в таких вот случаях сам я радиолюбитель вот работаю в эфире уже в следующем году будет 30 лет Проблема в чем? Одной рукой можно даже, чтобы не брать в зубы карандаш. Сделайте для пацанов, но для батюк пригодится. Маленькое устройство для ноги. На вот эти три кнопки и на кнопки мыши. Это делается легко. Просто ну, мне физически важно это сделать, чтобы, оно вот, чтобы можно было мышью, допустим, водишь. Ну, Ми цей не налягаєш, як я, допустимо. А ногою нажав, там лева кнопка права, і три кнопки Alt, Ctrl, Shift. Все. Тимітівніше устройство, там на пасі, там ардуїна, це все можна зробити. І це було бы ребятам интересно. Так и по похожій на мене ситуації. Хорошо, щоб воно під ногами лежало і... Нужно было это дело нажать. Вот-вот, что я хотел. Вот это вот было бы прорывом. То, чего то, он и может сделать, протезный, скажем. Протезы его делает хорошо, а вот такие вот вещи. Это было бы очень интересно.